Привет! Как ты высоко летаешь? Смотрю! Всем птицам замолчать! У меня мечта. У меня мечта. У нас один проект, но он очень большой. Задействовано много людей, много техники, много всего. То есть этот проект «Солнечные сады», он большой, и с каждым разом он становится все больше. Вот. Он становится больше, расширяется, много других земель. Вот этот объект здесь. У нас еще 2 объекта есть. То есть большие перспективы здесь. Посажать деревьев надо много. Ты нашел себе здесь, да? Дружочек? Дружочек. Еще тут очень много кошек. Привет! Привет! Таких вот котиков много. Мне их очень жалко, потому что их здесь не запрещают кормить. Я, правда, все равно кормлю. И не только я, есть еще добрые люди. Но выглядят они вот такими худыми, несчастными. И их очень много. Их очень жалко. Не прекращай. Ну вот, мы поработали утром, пообедали. Сейчас мы отдыхаем. Каждый занимается своими делами. Кто-то читает книги, пьет чай. Кто-то любит сгущенку. Даня, ты что любишь? Я люблю макароны. А, это да. Ты вчера 3 порции макаронов съел. Давай, Даня, расскажи мне, ты сюда с семьей своей приехал, в сады Сочи? Да, все. А с кем ты приехал? С мамой, папой, сестрой и сестрой. Чем ты тут занимаешься? С ребятами со мной играю, помогаю иногда. А в чем помогаешь? Работать. Что ты любишь делать? Больше всего в работе я люблю то, что что-нибудь посадить там. Я еще люблю спортом позаниматься. А что ты сажал? Я сажал розы, тюльпаны. Мой любимый цветок — это тюльпан. Здорово, молодец какой. А на море успеваешь ходить? Че? На море ходить успеваешь? Да, мы на море ходили, я со скал прыгал. Ух ты. Тебе здесь нравится? Ну да. Мне очень, нравится. Всё равно. А что тебе не нравится? Мне нравится, то, что очень жарко каждый день. Еще вот море далеко, не очень классно. А у тебя тут друзья новые появились, наверное? У вас тут много детей? Ну да, Саша, Полина и этот, Ваня. Угу. Мы с ними играем каждый день почти. И Соня. Соня твоя сестренка или другая Соня? Другая Соня. Ага. Вот, младшая, вот. Мы с ними играем там. Соня иногда на поляну приходит, мы ее зовем там. Вот. Понятно. Так. Что мы еще делаем? Даже не знаю. Вот в таких теплицах мы работаем.
Здесь таких теплиц очень много. Конкретно в этой теплице растет ежевичка. Мы ее подвязываем. Она подвязывается. Помидорка здесь растет. Помидорку тоже подвязываем. Нижние веточки все убираем. На земле веточек быть не должно. Там дальше. Здесь также растет пепина, кажется, это называется. Вот она, мы тоже ее подвязываем. Это все помидорка. Здесь очень много. Вот. Нижние веточки от помидорки убираем. Получается вот такой голый ствол. Вот они. Уже обработанные. Сегодня мы собрали помидорку. Вот она зелененькая осталась. Вторник, пятница. День сбора урожая. Сегодня также я собирала ежевичку. Вот она, огромная ежевичка. Красавица. Ну вот такая вот теплица. Джунгли. Вот теплицы внизу. Много. Сейчас я спускаюсь с верхних теплиц к дому. Там, где нижние теплицы.